Ребята, расскажите, пожалуйста, что случилось? Ну, сидим мы такие в общаге, слышим э, си, сирену. Выглянули в окно, видим погоню, там, где преследуют две машины полицейские, э, рейндж-ровер. Во время преследования полиция при, приняла меры ну, сделать подсечку в машине. Тем же самым, из-за того, что, как вы видите, дорога ой, скользкая, из-за того, что погода плохая, ее занесло, полицейскую -за машину врезалась в столб, а... И вот такое случилось э, ДТП, как сказать. Вот этот рейндж пока обгонял... Э... Вот эту Сузуки, он ее, получается, подрезал. Подрезал так, что полиция врезалась в нее. Ее начало вот так поворачивать. И там еще, ну, вот, вот пока вот эта Сузуки ее относила, она девочку зацепила. Да. А есть пострадавшая, да? да? Да, есть девочка. пострадавшая студентка, видимо, ну, хотела переходить дорогу. И из-за того, что все произошло настолько резко, она не сообразила отойти. И из-за того, что занесло машины ее стукнула чуть-чуть, а но слой. ее уже увезли. Там она, 4 а, она живая, но в состоянии встать сама нету. Кто? Еще за людьми? Еще есть пострадавшие? Да? А можете сказать, сколько стать пострадавших? Она даст наши высшие керемнезки. И результаты для нас будут туда, за речь, мы разъясняем. Знає тільки те, що було ДТП, кілька чоловік наших колег з патрульної служби по постраждало. Дівчину забрали, забрала швидка, більше нічого додати не можу. А що за дівчина? Пішофакт? Е, колега наша, дівчина із патруля, який безпосередньо їхав за нашими злочинцями. 确实，是。